Я вернулся к вам! Мою броню слегка потрепало. Но битва далека от завершения. Ньюкасл хоть когда-нибудь пройдет отборочные? Это не важно. Главное, что он сражается за нас. В следующий раз мы им покажем. Вперед, Ньюкасл! Так держать, Ньюкасл! Фу, Бангалор просто какая-то дура из-за АМС. А вот Ньюкасл настоящий герой. А можно мне плюшу? Пожалуйста. Да уж, дорогая такая игрушка. Хорошенько позаботься о нем. Следующий. Ньюкасл такой крутой. Ты же в курсе, что я иногда ремонтирую его броню? Конечно, пап. Ты мне об этом постоянно напоминаешь. Ладно. Ну все, малышка, пора спать. А где моя плюша? Я, конечно, не рыцарь в сияющих доспехах, но плюшу мне найти под силу. А ты не забыл надеть свой защитный браслет? Ты же знаешь, что я его никогда не снимаю. Нашел. Где наши деньги, Рене? Ребята, погодите. Неудивительно, что ты не смог попасть на эти игры. Слушай, чел, я тут ни при чем. Паршивые напарники мне все испортили. Да наплевать, ты не прошел. А главное, у тебя не осталось вариантов, как расплатиться по долгам. Совсем. Поверьте мне, это не моя вина. В следующий раз точно выстрелит. А зачем ждать? Неудачник. Полегче. Полегче, здоровяк. Давай поговорим. Проваливайте из долины Харрис и никогда не возвращайтесь. Проваливать? А ничего, что этот город принадлежит семьям забытых. Ведь ваш герой продал его нам. И, к сожалению, этого мало, чтобы покрыть долг. Пока мой босс не получит свои деньги, в этом городе все в опасности. Мы же можем как-то договориться. У того бездаря не получилось. Он думал, что сможет попасть на игры и заработать деньжат. У меня получится. Это шутка такая? Ладно, я сегодня щедрый. Даю тебе одну попытку. Если проиграешь, город сгорит. А если победишь, расплатишься по долгам. С процентами, конечно. По рукам. С нетерпением буду ждать твой первый матч. Выглядишь ты паршиво. Смех, да и только. Мусорщик возомнил, что он лучше меня. Ты должен был защищать нас. А ты думаешь, это так просто быть героем? Береги силы. Я приведу помощь. Эй, держись! Ну что, малышка? Надеюсь, браслет не подведет. Скоро увидимся, сестренка.